Добрый день, уважаемые подписчики! Сегодня у меня автомобиль LADA Priora 2009 года выпуска, двигатель 1.6 бензин, механика, передний привод. Пробег на автомобиле 331 тысяча километров, заменю на нем опору кулисы. Сейчас в салоне сниму сверху пыльник и откручу болт кулисы. Вот так вот камеру поставил, вроде бы нормально видно должно быть. Так, ну что, снимаем рычаг переключения передач. Так, нам надо из опоры выдернуть. В принципе, можно снять стопор. Можно снять стопор и, в принципе, ничего не разбирать. Потом одеть стопор. Но хозяин захотел, чтобы я еще именно вот эту часть заменил, а эту часть не привез. Странно, ну ладно. Откручиваю гайку, ключик на 13. Так, включу пятую передачу. Так. И откручиваю насадкой крестовой отвертки. Даже, наверное, не пятую, рукой подержу. Вот этот винт. Сейчас рукой пока закрываю, все. Все, винт открутил. До конца я его откручиваю, вытаскиваю. Гровера нету здесь. Вытаскиваю палец. Чтобы палец вытащить, надо за трубу его толкать. Ничем ему палец не нравится, он нормальный, он не разбитый, он не обточенный. Вот и все. Рычаг отошел. Снимаю втулку. Втулка тоже не разбита. Вторая тоже не разбита. Просто не смазаны, но они целые. Все. Иду вниз, поднимаю автомобиль и откручиваю подушку снизу. Поднял автомобиль. Вот у нас получается защита закрывает. Откручиваю 4 гайки. 2 сзади, 2 спереди. Вот эту защитку снимаю. Последнюю гайку откручиваю. Снимаю этот теплозащитный экран. И откручиваю сначала вот этих 2 гайки, а потом этих 2. Эти у нас крепят реактивные тяги, а эти к кузову. Головка на 13.
Ну, эти тоже ослабляю. Там сверху ключиком надо накидным держать, болт прокручивается. О, пошел. Да, я их в первую очередь и откручу, потому что потом усилие, когда от кузова откручу, больше надо будет прилагать на них. Гровер тоже снимаю. И также второй. А теперь эти можно два откручивать, они уже легче. В сторону подвигаю. И вместе с рычагом вытаскиваю опору. Мне нравился этот писк. Так, этот писк, здесь все сухо и ржаво. Вот он и писк. Сама опора не раздолбана, не разломана. Ну, я имею в виду, подушка не оторвана целая. Ладно, берем, снимаем, поддеваем стопор. И здесь просто все заржавело и все. Разбираем ее. Здесь тоже. Сейчас немножко ее почищу, протру. Палец. Ну, палец-то тоже набитый уже шар. Элементарное отсутствие смазки. Такое впечатление, что ее здесь вообще никогда не было. Пружина аж приржавела. Чищу и беру новую. Шар почистил. Новая. Тандем. Наш Балаковский завод БРТ. Ну, новенькая, конечно, она и есть новенькая. Но заводская она и есть заводская. Также снимаю стопор. Не вылазит. Угу. Куда она денется? Разбираю, вытаскиваю, смазываю. Этого достаточно будет сюда.
Наверное, еще что сделаю. Я еще, наверное, вниз тоже смазки добавлю. Лишней она точно не будет. И защелкиваю. Здесь пазы есть. Все, эти в пазы вставляем. И она у нас стоит смазанная и на своем месте должна быть. Вот она равномерно. Смазка везде вышла. Вставляем. На место. И ставим стопор. О, все, защелкнул. Все. Даже снизу смазка там все есть. Сейчас она разойдется и все будет мягенько. Здесь стаканчик металлический, поэтому разъедать она там ничего не будет. Но смазка должна быть. Все, можно идти устанавливать на место. Болт, эти шпильки смазываю, чтобы в следующий раз они живые были, когда придется делать. Также болты тоже смазываю. Вставляю рычаг на место. Болты смазал и одел. Так, одеваю. Наживляю сразу. Здесь еще, оказывается, гайки разные. Здесь узкая, здесь широкая. Поэтому перекручиваю на место. Притягиваю болты и ставлю экран. Все, болты я эти затянул, шпильки смазал, устанавливаю на место вот эту часть экрана теплозащитного. Наживляю и прикручиваю 4 гайки.
Здесь еще все болты, все шайбочки, и простые шайбы, и гроверные шайбы, все стоит. Все, закрутил, затянул, и теперь опускаю автомобиль, собираю в салоне. Так, вот новую, которую хозяин дал. Вот старая. Но она не изношена. Ну, раздал новую, поставлю новую. И втулки новые поставлю. Смазываю. Вставляю одну сторону. Смазываю со второй стороны и вторую сторону вставляю. А теперь можно вставлять на место палец. Вот этот. Сделаю с этой стороны направляющую. Так вот. Так, все, одну сторону попал. Теперь о, все. Можно наживить гайку с гровером на место. И можно наживить винт на место. Все, винт наживил, притягиваю его. Немножко вот это место смажу. Затягиваю гайку, заднюю включу для удобства. Так, еще раз. Задняя. Первая, вторая, третья, четвертая, пятая. Все передачи включаются, и у кулисы свободного хода практически не стало. А то люфт был, она болталась вообще, дребезжала. Единственное, теперь будет хлюпать у него. Вытираю руки и
одеваю на место пыльник. Ну вот по кулисе видно, она практически гулять перестала. На этом все. Замену опоры, кулисы я закончил. Всего вам доброго.